Вкусные домашние пельмени. Нам понадобится 500 грамм муки, щепотка соли, вбиваем 2 яйца и хорошо все это перемешиваем. Затем будем добавлять 200 мл теплой воды, я добавила сразу растительное масло, вливаем в муку и хорошо замешиваем тесто. Тесто у нас получается очень удобное, эластичное, мягкое. Убираем его на 20 минут в пакет, пока делаем фарш. У меня говядина, добавляю соль, перец и перетертый на терке лук, 1 луковица. Можно добавить сливочное масло для сочности. Итак, делим наше тесто на 3 равные части и хорошенько их раскатываем. Далее делаем кружочки, какие вам нравятся. И начинаем лепить пельмени. Тесто очень удобное для работы, очень эластичное и крепкое. Итак, лепим пельмешки, затем отправляем вариться на 5-7 минут. У нас все готово. Приятного аппетита!